Сирена еще до сих пор воет, а СМС пришло уже, что отбой воздушной тревоги. Ага, вот они как приходят наши. И вот здесь уже ниже, как начинается тревога, плачут. А сейчас, когда уже отбой, можно сделать вот так. Вот уже делают большинство. О, сердце, как мы рады. Отбой воздушной тревоги. Давайте, выключайте уже. Хватит уже. Хватит уже этой сирены. Хватит. Должно быть мирным небо над нашей головой.